Ника стояла на заброшенной автобусной остановке на краю лесного поселка в Архангельской области. В тонкой куртке, прижимая к груди двухмесячную Милу, она смотрела, как снег ложится на землю. Последний автобус не пришел. Ей некуда было идти. 3 часа назад отец выгнал ее из дома, бросив вещи в сугроб. Это не был порыв, это было решение. В их глубоко религиозной семье появление внебрачного ребенка стало катастрофой. Отец, член приходского совета, считал, что беременность дочери разрушит его репутацию. «Ты посрамила нас перед всей общиной», — кричал он. «Ни одна дочь в моем доме не принесет такого стыда». Мать плакала, но не защитила. Всю беременность Ника скрывала. Родители надеялись, что она сдаст ребенка после родов. Но когда поняли, что она хочет оставить Милу, поставили ультиматум: или отдает девочку, или уходит. Ника выбрала Милу. Отец Милы, Кирилл, студент, с которым Ника познакомилась на литературном клубе, сначала растерялся, а потом исчез. Позже Ника узнала, что его обеспеченные родители настояли на разрыве. Беременная девушка не входила в их планы. Кирилл подчинился. Он выбрал карьеру, а Ника осталась одна в самый уязвимый момент. И вот, среди вьюги, она молилась, чтобы кто-то помог. Фары старого пикапа вынырнули из метели. За рулем была пожилая женщина с седыми волосами и странной одеждой. Увидев Нику с младенцем, она сразу поняла, перед ней отчаяние. «Я дело!» — крикнула она. «Поехали! Вы с ребенком долго не протянете». Для Аделы это было больше, чем сострадание. Это была возможность исправить то, что когда-то она не смогла. Вид Ники с Милой напоминал ей саму. Внутри грузовика пахло хвоей и табаком. Вещи, книги, кристаллы — все выглядело как часть странного музея. Адела привезла их в домик в лесу и предложила остаться до конца бури. За одну ночь это место стало для Ники островком тепла. Утром Адела сказала: «У нас не отель, все работают». Так началась их совместная жизнь. Адела оказалась бывшим биологом, ушедшей из академической жизни. Она учила Нику разжигать огонь, различать растения, наблюдать за погодой. Мила крепла, и дом становился настоящим, пусть и странным. Со временем Ника узнала об Элеоноре, умершей дочери Аделы. Детская комната была закрыта на десятилетия. Однажды, в поисках одеяла, Ника нашла ключ и открыла дверь. Адела не рассердилась. Она села в кресло, держа в руках фото девочки, и впервые рассказала свою боль. Элеонора родилась в этом доме. Адела решила рожать без больниц, уверенная, что знания помогут. Первые годы были счастливыми. Но в одну снежную зиму девочка заболела. Связь с внешним миром отсутствовала, а лекарства не помогали. Грузовик застрял в снегу, и помощь опоздала. Врачи потом сказали: врожденный порок сердца. Но для Аделы это навсегда стало виной. Юрий, местный учитель, начал навещать их, приносить новости. Он уговорил Нику вернуться к учебе. С его помощью она окончила школу и поступила в университет в Архангельске. Адела стала опекуном Милы и настоящей семьей для них обеих. В городском доме, куда они переехали, Адела вернулась к науке. Вместе с Никой они оцифровывали ее дневники. Мила подрастала, впитывая любовь и заботу двух женщин, которые выбрали быть семьей. Однажды на пороге появились и Кирилл, и родители Ники. Все они предлагали будущее, уверяя, что готовы поддержать. Но Ника уже не была той испуганной девочкой. Она выбрала другой путь не из страха, а из силы. Семью, в которой ее не осуждают, а принимают. Вечером, когда над домом вспыхнуло северное сияние, Ника сидела у печи. Мила спала в колыбели, которую они с Аделой сделали своими руками. Тихий треск дров, запах хвои и мягкий свет наполняли комнату. Адела вязала и вдруг сказала: «Мы не выбираем, как начинается наша история, но мы можем выбрать, как она продолжается». Ника знала, они втроем пусть странная, но настоящая семья. Потому что дом — это не стены и не фамилия. Дом — это люди, которые остаются, когда ты слаб, и верят, когда ты сам в себе сомневаешься. А за окном, над снежными деревьями, медленно расцветало северное сияние как напоминание: даже после самой долгой зимы можно найти путь домой.